приобрели плуг РН100. Вот. До этого мы работали ну, традиционными ПЛН535, ПЛН335. Вот. Ну, естественно, качество и сказать, производительность не сравнимы с отечественной техникой. Ну, самое первое ⁇ это качество обработки. То есть идеально э, такого переворота почвы то есть, э, и качество Достигали. То есть были проблемы в этом, плюс расход и площадь, вернее как сказать, расход соответственно и производимая площадь ну, очень существенно отличается от того, что мы сейчас имеем. Качество обработки, я вам скажу, ну, конечно, не сравнить с отечественными плугами. Дело в том, что когда обработаешь плугом Кверниленд. Вот, э, в принципе, поле очень ровное, нет ни гребней, ни стыков. Во-первых, э, опять же производительность, мобильность в работе, также качество обработки, да, качество да, самое и, главное да, подготовленное да, да. и, соответственно, больше потенциала в след следующей культуре. Да, да. А когда приобрели? Приобрели мы в 2011 году, но ну, вот уже это третий год будем работать. И сколько гектаров обработали? Вот на лук в среднем нагрузка 500 гектар сделаны. Могли бы Вы рекомендовать лук другим производителям? Конечно, конечно, могу рекомендовать, потому что, еще раз подчеркну, что цена-качество очень приятное.